Пане завоно ну, перш за все, ми сподіваємося, що всі мешканці Ізраїлю після нічної атаки з суботи на неділю вони в безпеці, та і нічого на даний момент вам не загрожує, тому що ніхто е, так гостро як українці не відчував оцей біль і страх, коли ти бачиш е, ріг дронів, ракетні атаки. Це от, от буквально наш е, щоденна така практика протистояння російській агресії. Тим не менше, пане заєво, зараз напевно найголовніше питання, яке найактуальніше і найбільше. Обговорюване, це чи буде відповідь Ізраїлю ірану? Подейкують, що зараз прем'єр-міністр попросив певний перелік точок, куди б могли бути нанесені удари. Ну і навіть говорять про потенційні точки, там які пов'язані із ядерною зброєю. Що на даний момент дискутують, і що на даний момент вам відомо про потенційну відповідь з вашого дозволу, я буду відповідати російською. Прошу. Адяку, на самом деле ситуация более-менее очевидна. Те точки, о которых вы говорите, они лежат просто на полке. Были разные планы уже достаточно давно. На случай, если Израилю и его союзникам при поддержке союзников вместе с союзниками или самому придется остановить иранскую ядерную программу, когда она дойдет до критического уровня, надо сказать, что они там уже очень близки к нему, по тем данным, которые публикуют израильские специальные и широкие медиа, где-то 95% пути иранцы прошли. По сути дела, появление ядерного оружия – это вопрос сугубо политического решения. Другое дело, что Израиль долгое время вынужден был воздерживаться от подобного рода шагов, потому что это не совпадало с повесткой дня, интересами, намерениями и целями, которые на Ближнем Востоке имели наши ближайшие союзники, прежде всего Соединенные Штаты. После того, как было подписано соглашение, так называемый 5 плюс 1 с Тегераном, то есть пять членов Совета Безопасности и Федеративная Республика Германии с Ираном, об ограничении. И контроля над иранской ядерной программой буквально через год стало более-менее понятно, что Иран не собирается придерживаться подобного рода соглашений, занимается манипуляциями. По сути дела, центрифуги не останавливаются, хотя не работают так эффективно, как последующие годы, когда к власти пришел в США Трамп и вышел из этой дырявой ядерной сделки, как он ее называл. Но тем не менее, по сути дела, процесс формирования, создания всей этой системы так называемого мирного атома, хотя ни у кого не было сомнений, каковы там настоящие цели у купающегося в нефти и газе Иране. Так, так вот, что это имеет прежде всего, ну, прежде всего, конечно, военное значение для них. Так вот, параллельно с этим все это работало, и параллельно они создавали то, что было им решительно запрещено. Это ракетный потенциал. И вот, как мы видели в ночь на 14 апреля этот ракетный потенциал и потенциал беспилотников он себя, в общем, показал во всей своей красе. И это могла быть очень плохая новость для Израиля, если бы Израиль на протяжении многих десятилетий, ну, как минимум 20-25 последних лет, не выстраивал многоуровневую систему ПВО и не имел определенных договоренностей на этот счет со своими союзниками. С теми же Соединенными Штатами, Великобританией, странами НАТО и э, союзниками по Ближнему Востоку. Мы иногда, э, скажем так, обращаем больше внимания на внешний характер процессов, на те заявления, которые делают в арабских столицах, требования, критику и так далее в отношении Израиля, но меньше обращаем внимания, я, я говорю о широкой публике, меньше обращаем внимания на то, что под, так сказать, под спудом на протяжении уже многих лет идет тесное партнерство между Израилем и прозападными арабскими умеренными суннитскими режимами. И по сути, проамериканский Израиль арабский блок он де факто сформировался и должен был выйти на поверхность уже до конца этого года если бы не нынешняя война в газе но это мы немножко я простите немножко отвлекаюсь от главного вопроса так вот по сути дела план и набор этих самых точек Іранської ядерної програми Вони були собственно говоря, наработані, розроблені уже достаточно давно і це відкрити сейф і снять угу. полки відповідну папку. Тамлі групу папок да соответствуючий документ. А не але ми... зараз так здається. знаєте, що не публічно і неофіційно, але, начебто, ваші партнери, зокрема й американці, вони кажуть, дивіться, ми допомогли вам захиститися. Фактично, вся ця атака на щастя там вона завершилась пшиком, щоб не заявляли і. Ранці, ви в безпеці, наслідків немає не бити у відповідь. Має відбутися деескалація, трекляти слово, яке і ми ненавидимо тут в Україні. Чи справедливо, коли вам кажуть, що нема наслідків? Ми вас захистили, то погодьтесь із нами і не робіть удар у відповідь. Ответ нет. Простите, что ответ столь однозначный, потому что в дипломатии такого однозначного ответа не бывает, и в политике, да, мы всегда говорим с одной стороны, с другой стороны, но в данном конкретном случае тут нет с другой стороны. Мы все прекрасно понимаем, что полный провал атаки в ударных, так сказать, ракетных и авиационных сил Ирана по Израилю, который провалился полностью, то есть 99% просто не долетели до территории Израиля. И понятно, что помощь оказала и ПВО, и Великобритании, и Соединенных Штатов, и Иордании, и по некоторым данным также Саудовской Аравии, но никто не знает, что Иран выкинет в следующий раз. Извините за неакадемический термин. Так вот, в, этом, в этой ситуации очень может быть, что они наоборот постараются акселерировать свою ядерную программу. И вот это вот политическое решение, один шаг – от возможности получить ядерное оружие до его получения может быть намного короче, чем многим в мире, и в Америке, и в Европе, и в Израиле, и в других странах это может показаться. Так что сейчас мы имеем Говорят наши политические, так сказать, комментаторы, которые в теме, военные эксперты, они говорят о том, что сейчас есть уникальный шанс. Мир это несколько часов за нас. Это очень редко бывает, поверьте. да. да. А, в отличие от Украины, за которую ну, строго говоря, помогают по-разному. Кто-то помогает, кто-то не очень. да. Но все за Украину в этой войне. Есть, так сказать, проукраинский блок. Подозрев... Если мы говорим о западных, о западных странах. А, да, я понимаю все возражения и принимаю да. Но вот, а, ну, Израиль с 56 -го года первый и последний раз плечом к плечу с бойцами армии обороны Израиля, когда воевала, там была авиация Франции и Великобритании. С тех Израиль uh -huh. э, в, э, решал свои проблемы один при помощи, при поддержке, при поставке вооружений, но э, за Израиль никто не воевал, солдаты никакой из другой страны. Э, сейчас по, по, появилась новая ситуация, новый контекст, когда все понимают, что угроза это угроза, э, и это проблема не только для Израиля, но и для западного мира в целом. Э, так что сейчас появился некий шанс, э, когда можно решить проблему полностью и окончательно. Э, но, э, как вы видите, как мы хорошо понимаем, Понимаем, Америка на пике своей избирательной кампании, и, и президенту Байдену последнее, что ему сейчас нужно, это до 5 ноября, когда будут состояться выборы президента США, uh -huh. а, а также Конгресса. Это новая ближневосточная так, война. Да, прекрасно розумієш, що в Сраніні видословити угу. на это, Пане это Зеве, ми дуже обмежені у часі, але я хочу вас супер коротко запитати все ж таки про наших і ваших друзів. Та це Російську Федерацію. Ну так вже сталося, що вони офіційно сказали, що на Росію напала Україна, а Ізраїль напав виходить на Іран, тому що вони стали на бік Ірану. Оця позиція ми... ясно, що Нітаньяхо робить вигляд, що він нічого не чує, нічого не бачить, нічого не розуміє. Чи обурює самих ізраїльтян чи обговорюється те, що Росія підтримує Іран? На самом деле, очень коротко, одной фразой это можно объяснить. Никаких иллюзий у израильтян по поводу позиции России в этой войне нет, в этой новой Ближневосточной войне. И господин премьер-министр Натаньягу, и министр его кабинета, и коалиция, и оппозиция, и израильское общество, и армия все прекрасно понимают, что в отличие от прошлых лет... Когда Россия пыталась балансировать между разными силами на Ближнем Востоке, на этот раз они взяли сторону, И эта сторона, не Израиль. Це важливо, Важливо, щоб це було і розуміння. А далі мало наслідки. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Професор політичних наук університету Барилан Зеєвханін був гостем на прямому. Друзі